Доброго времени суток. Меня зовут Владимир Ферсан. Тема нашего проекта – создание полимерной композиции на основе сверхвысокомолекулярного полиэтилена с добавлением базальтовых волокон. Повышение стойкости и уменьшение коэффициента трения для полимерных материалов на сегодняшний день является актуальной задачей полимерной трибологии. И для решения данной проблемы мы будем использовать волокнистые наполнители. Научная новизна заключается в использовании сверхвысокомолекулярного полиэтилена в работе ученых, которые еще не были проведены. Здесь вы можете увидеть цель работы и задачи. Объектом исследования является сверхваскулярный полиэтилен с добавлением базальтовых волокон. Предметом исследования – физико-механические и триботехнические свойства полимерного композита, наполненным базальтовым волокном. Ролью полимерной матрицы выступает СМП марки Целанис ГУР-4022 с температурным интервалом эксплуатации от минус 200 до плюс 120 градусов. Ролью наполнителя является базальтовое волокно с температурным интервалом эксплуатации от минус 260 до плюс 700 градусов. Здесь вы можете видеть схему технологического процесса получения полимерно-композиционного материала. Слева внизу концентрацию компонентов. Физико-механические свойства получали на универсальной электромеханической испытательной машине по ГОСТу при скорости движения подвижных захватов 50 мм в минуту. Триботехнические свойства получали на трибометре со схемой палец-диск также по ГОСТу. Здесь вы можете видеть анализ полученных результатов. И по физико-механическим характеристикам самым жестким материалом является добавление 20% базальтового волокна. Но при этом у нас наблюдается ухудшение эластичности полимерного композиционного материала. Самым оптимальным вариантом для физико-механических характеристик является добавление 10% базальтового волокна, где модуль упругости увеличивается на 43%. А также увеличивается и предел прочности на 25%. По триботехническим характеристикам самым оптимальным вариантом является добавление 5% базальтового волокна, где уменьшается линейный износ в 3,4 раза. Также уменьшается и коэффициент трения по сравнению с исходным полимером на 21%. Мы можем заметить, что при увеличении концентрации базальтового волокна также происходит и увеличение скорости массового изнашивания. Это связано, возможно, это связано с низким адгезионным взаимодействием базальтового волокна и полимерного композита. И при трении полимерного композита происходит отслаивание материала, что, скорее всего, и вызвано с увеличением скорости массового изнашивания. Здесь можешь видеть участников проекта и их роли. Были разработаны прочные материалы на основе сверхваскулярного полиэтилена с добавлением базальтовых волокон. Спасибо за внимание.